Отчет план продаж состоит из трех вкладок ⁇ оборот, количество продаж и прибыль. В таблицах показаны показатели планов и их выполнение. Нажимая на стрелочку, спускаемся от плана продаж по регионам, к областям, магазинам, категориям и так до СКЮ. Чтобы выбрать магазин или категорию для анализа, используем фильтры. Здесь мы также можем выбирать уровень для просмотра планов по регионам, областям или магазинам. Кроме того, здесь можно просматривать планы за предыдущие периоды. Для этого выбираем необходимый месяц и год. Нажимаем Применить. Период и категория размещены над кнопкой ⁇ Фильтры ⁇ Видим, что отчет изменился в соответствии с выбранными нами параметрами. Теперь мы видим план продаж за июль 2015 года. Такую таблицу можно копировать и сохранять в форматах CSV и XLS.